Итак, друзья, занимаюсь я продажей мотора, еще раз объясняю, но не просто продажей. Я вам этот мотор доведу до совершенства, чтобы он вам выдавал все хорошо. Значит, пусть у меня чуть дороже, но, ребят, вы получите хороший продукт. Значит, вот даже касаемо свечи. Был 0,6. Почему 0,6, когда надо 0,9? Я не пойму китайцы. Уважаемые китайцы, еще раз говорю, возьмите меня на работу к себе на Ханкай, я буду вам и грибной вал мазать, сальник, да, и смазку везде, и протягивать хорошо, и выставлять зажигание, выставлять всю эту систему, чтобы моторы просто получали и шептали. Да, это к китайцам обращаюсь я. Вот. И свечи. Свечи 0,9 поставили. Мотор вот. Мотор у нас уходит в Пермь. Вот серийный номер. Так что, я же говорю, не просто я здесь стою. Ко мне люди обращаются, я им настраиваю, завожу. Надо обкатать, обкатаем. Не надо, не надо, сами обкатаете. Но будете у вас не чихать, не пукать, не какать. Мотор будет просто хорошо идти. Давайте, друзья, смотрим. Ребят, ну вот этот мотор, который у нас уходит в Пермь, с коробки, да, с термостатиком. Ну, слышите работу мотора? Вот когда вы набираете обороты, потом резко сбрасываете, он не должен чихать. Зажигание очень плотное. Ничего не отрегулировано, никакие тяги, ничего. Вот такое получаете. Получаете, а потом говорите, что вот, Евгений, подскажите. А не проще взять у меня. А теперь посмотрите, как я его сделаю сейчас. Давай. Чокнутый, сука, несешь хуйню какую-то. Итак, ну этот мотор у нас уходит на Пермь. Теперь вот это после моей настроечки уже. Посидели мы тут часик. Не все не по меткам. Ни по меткам, ни по стропоскопам. Все на слух, все на... Не молчите, да! Не молчите, да! Никому, что там вам там выставят там по стропоскопам. Здесь это не работает, поверьте мне. Вот. В Японии может и работать, здесь это не работает. Я почему говорю, брать надо у индивидуального человека, потому что он вам настроит. Нихуя ты баклажан, блядь! Я являюсь. Да? Ну ты в натуре кабан, блядь! Твой мотор. У нас все честно, как в аптеке. Сейчас мы закроем. Все. Будем заводить и посмотрим. Нет, не все. Сейчас закроем хорошо. Неудобно, оно одной рукой. Закрывается хорошо вообще. Одной рукой свободненько. Водичка пойдет. Холостой я не стал накручивать. Пусть надо ком. Это еще будет обкаточка у него. Я говорю сразу, стоит термостат. Вообще, когда он был изначально с коробки, вот на таких вот спусках уже чихал. Чихает он, когда набирает обороты и резко бросаешь. Вот он уже чихал.